С одной стороны, нам даже повезло, что касается этого. Четыре. почему? Потому что э, техника, которая, э, которая выходила из строя, ага. ну, мы приезжали сюда, запчасти снимали, соответственно. Ну, Какой-то плюс были. равно заработали от этого. Ну, я хочу сказать, что это, ну, как сказать, тоже научились. Пока ждать эти запчасти, все, Хоп, ну, есть, значит, забираем и делаем. У нас, кстати, такая история наподобие. У нас же было, не знаю, видел, мы приезжали все время на красной машине, на красной субботе. четыре, три... 2, 1. Все по графику. Все по графику идет. У нас машина была тут, ну, красная, она идет здесь. Одна у Такая же самая, только зеленая. Она перевернулась. Ехали по дороге, вильнул водитель. Ну, обгоняли машину, тут вильнул нашу в кювет, короче. Ну вот ее притащили сейчас с нее, снимаемся потихоньку, потому что она же тоже не за самое. Пять. 4, 3, 2, 1. Сейчас прилетит. Основная проблема техники, это, я скажу, э, что касается резинок всяких, прокладок, вот ну, этого. Сколько ну, вы ну, кидали? В со стороны стоял боксер да? никогда. Десяточки Никто не заводил ее. Сбился график. А здесь уже проблема с ходовой.